Хочу я много знать и все вам рассказать. Блиппи! Привет! Ха-ха! Ух ты! Бум-бум! Бум-бум-бум! Ух ты! Плывите сюда, шарики! Ха-ха! Ух ты! Посмотрите на эти цветные шарики! Ого! А знаете, что еще бывает цветным? Да! Этот парусник синего и желтого цвета! Парусник движется за счет ветра, и я дую на него, словно я и есть ветер. Смотрите! Это так здорово! А посмотрите, вот еще парусник. У этого парусника цвета красный и желтый. Ладно. Так. Ого! Вы видите, что там внизу? Там под водой несколько яиц. Парусники и шарики плавают по воде сверху. Но... Посмотрите, что внизу. Вы их видите? Там зеленое, желтое, оранжевое и фиолетовое яйцо. Я думаю, нам надо нырнуть под воду и достать эти цветные яйца. Эй, а поможет нам вот этот парень? Ну что? Мы начинаем. К погружению готов. Отлично. И мы идем под воду. Погружение. Уи! Он не может долго задерживать дыхание. Но ничего, попробуем еще раз и достанем зеленое яйцо. Итак. Фу, ура! Ура! Смотрите, он достал зеленое яйцо. Ого! Ладно. Зеленое. Хорошо, а теперь мы достанем желтое яйцо. Готовы? Хорошо, я готов. Давайте теперь я нырну с парусника. Вжух-вжух-вжух. Смотрите, мы достали желтое яйцо. Да, мы молодцы. Отлично. Осталось 2 яйца. Да, мне надо закатать рукава, а то они намокнут. Хорошо, еще 2 яйца. Оп, погружаемся. Туп-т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 уп. Приготовились? Задержите дыхание. Задержите дыхание. Отлично. Отлично, мы ныряем. Ура! Уху! Ха-ха! Смотрите, мы достали оранжевое яйцо. Ура! Отлично! Осталось всего 1 яйцо. Да! Только 1 яйцо. И это фиолетовое яйцо. Ох, вот это будет весело! Чуф-чуф-чуф-чуф-чуф. Отлично, наш отважный водолаз. Ты готов? Да, готов. Ха-ха-ха-ха. Хорошо. Погружаемся. Задерживаем дыхание. Фу. Вау!
Молодцы! Мы справились! Смотрите, это фиолетовое яйцо! Да! Доставать эти яйца из-под воды вместе с водолазом было так весело! Ого! И посмотрите на парусники! И на разноцветные шары! Ого! О нет! Парусники тонут! Ладно, сейчас я их спасу. Ага, отлично. Так, о, смотрите. Отлично, у меня сачок. И я думаю, что нам надо вынуть все шарики из бассейна. Готовы? Оп. Да, один есть! Уху! Желтый! Уху! Оранжевый! Да! Розовый! Фиолетовый! Ух ты! Я поймал 4 раза! Оп! Красный, розовый, синий и зеленый. Опять 4! Красный, синий, зеленый, розовый, зеленый, оранжевый, снова 3, зеленый, оранжевый, голубой и самый последний фиолетовый. Хочу я много знать и все вам рассказать. Тот, кто учится, не соскучится. Блиппи! Ха-ха-ха! А сейчас я опущу лицо прямо в воду, и вы сможете увидеть, как я выгляжу там, под водой.